Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире главного национального канала передача «Новый день». И мы вместе с вами, Алина Алексеева, Гоголев Максим. Начинаем новый день. Хотелось бы вам напомнить, что сегодня у нас вторник, 15 уже октября, половина месяца уже пролетела, и в Якутске наступила настоящая зима. Также мы хотели напомнить, что у нас работает номер WhatsApp, по которому вы можете отправить свои поздравления, передать привет своим друзьям или родственникам. По номеру 8 914 279 62 22. Я бы всегда пользовалась такой услугой, например, да, поздравить. Можно ведь с чем угодно, да? Да, И с конечно. днем рождения, и с именинами, и, возможно, у кого-то родился сегодня ребенок, но это тоже день рождения. Да. Может быть, у кого-то профессиональный праздник. А у нас сегодня для вас две новости. Мы узнали о том, что в эту дату во всем мире отмечается два больших праздника. И первый сегодня это... Первый сегодня это день мытья рук. Мытье рук это дело рук, дело каждого получается, да, по мере своей чистоплотности и воспитанности, да. С другой стороны, как отмечают эксперты ООН и Всемирной организации здравоохранения, проблемы немытых рук имеют серьезные последствия в мировых масштабах. Детский фонд ООН официально объявил, что 15 октября – Всемирный день мытья рук, который впервые прошел в 2008 году. Год санитарии. Тогда более 120 миллионов детей помыли руки мылом. А что я хочу сказать лично? Допустим, я всегда мою руки с мылом. Раньше было такое, что я мыл руки очень часто, получается, с мылом. И сейчас, получается, недавно я узнал такую информацию, что мыть руки с мылом стоит не чаще 2-3 раза в день. Это, наверное, что-то связанное там с микрофлорой какой-то, да, естественной? Да, получается, у человека есть своя естественная защита, и мы ее вымываем. Так что если, допустим, Алина, ты хочешь или по каким-то ситуациям тебе нужно мыть руки чаще, то просто пользуйся водой. Я думаю, что сейчас очень большое количество влажной салфетки мы используем, тоже флору смываем, да, мыло, опять-таки, какие-то антисептики тоже есть такие для рук. Все-таки, да, флора это важно человеческое, но если вы садитесь кушать, если вы сходили там в комнату дамскую, да, то обязательно все равно руки надо мыть, и он нас об этом предупреждает, о том, что действительно большим фактором риска является именно такая враждебная флора, которая передается через руки. И у нас есть еще один праздник, но мне кажется, это уже такой больше настоящий праздник. Это Международный день сельских женщин, 15 октября. И мы всех сельских женщин поздравляем и напоминаем, что 76% населения земного шара, она состоит из сельских жителей, да? Да. И в 2007 году этот праздник официально был утвержден в том тоже Генеральной Ассамблеей ООН. Такое ощущение, что у нас ООН занимается тем, что вот только и делает, что учреждает праздники разные. На самом деле, конечно, не так, но тем не менее ООН признает важнейшую роль сельских женщин, в том числе женщин, принадлежащих коренным народам. Мне кажется, что это относится к Якутии как нельзя, кстати, да. И сегодня мы хотели бы поздравить женщин, которые трудятся на селе. Мы считаем, что это действительно большой вклад не только в экономику, но и в развитие нашей республики и вообще нашей страны. Поздравляем вас еще раз и предлагаем вам сегодня проследить за нашим эфиром и узнать все наши ближайшие новости. А сейчас, наверное, о погоде. Да, давайте узнаем, какая сегодня погода ждет нас. По данным гидрометеорологии и мониторинга окружающей среды, в центральных Улусах утром -5, -10, днем -1, -2. В Заречных -7, -14, днем -1, -7. В Южных -5, -6, днем -1, -3. В Вилюйских -1, -3, днем +2, -2. В Нижнеленских -6, днем -3. В Западных -1, -3. Днем +2. В Колымо-Индигирских -2, -7, днем -1, -9. В Колымо-Янских Улусах -8, -5. На северо-западе -1, -12, днем -1, -7. В Якутске в 6 часов утра погода нам показывала -7 градусов. Ветер северо-западный 6-11 метров в секунду. Температура воздуха днем -1, -3. Погода неплохая, я считаю. Мне кажется, в принципе,
можно пережить. Для 15 октября погода неплохая. И в нашем эфире новости, я думаю, тоже очень даже неплохие. Смотрим. В эфире новости расскажем о самых заметных событиях к началу дня. В студии Василий Радченко. Здравствуйте. Ответственность за незаконную добычу драгметаллов ужесточат в России. Например, наказание за уклонение от обязательной сдачи на аффинаж или обязательной продажи государству драгметаллов или же камней в крупном размере предусматривает лишение свободы сроком до 5 лет и штраф в размере двукратной стоимости драгоценных металлов или камней. Пока законопроект находится на рассмотрении независимой антикоррупционной экспертизы, ранее Госдума приняла в первом чтении документ, увеличивающий суммы штрафов за незаконную самовольную добычу, производство или же обращение драгоценных металлов и камней. Дмитрий Медведев предупредил глав регионов о недопустимости манипулирования статистикой смертности. Он заявил, что регионы не должны подгонять показатели под статистику. Цитата: «Мы же понимаем, что происходило, скрывали просто цифры. Об этом у губернаторов говорили, показатели в этом случае менялись только потому, что другие причины смертности указывали добровольно в прямом смысле этого слова. Подгоняли под нормативные акты, которые действовали, чтобы не прилетело по голове», приводится слова Медведева в сообщении. Он добавил, что это касается статистики не только сердечно-сосудистых патологий, но и онкологии. По словам премьер-министра, если в дальнейшем кто-то из глав регионов будет замечен за манипуляцией статистикой смертности, последствия будут весьма и весьма неприятные. Дноуглубительные работы на реке Лени в районе водозаборных и водоочистных сооружений Якутска завершатся до 18 октября. Как нам сообщили в правительстве региона, перевозка топлива идет без сбоев. Предстоит разработать водоподводящие прорези на реках в целях стабильного обеспечения водой населения города. Ранее наш телеканал сообщал, что в режиме ЧС муниципального характера был введен в Якутске и в Жатае. Работы по дноуглубительные работы ведутся круглосуточно с помощью 2 земснарядов «Витим» и «Вилюй». Вопрос по обеспечению жильем более 200 семей, проживающих в аварийном фонде Нерингринского района, будет решен до конца этого года. В районной администрации рассказали, что доведенные правительством региона лимиты на 2019 год позволят обеспечить переселение 213 квартир. На сегодняшний день из планового количества уже есть контракты на 163 жилых помещения. Всего по этапу 2019-го жители района получат 100 квартир в новостройках, 94 квартиры будут приобретены на вторичном рынке и 43 семьи получат денежную компенсацию. Также в этом году более 130 жителей Мирнинского района Якутии переедут из аварийного жилья. Часть людей переселяется в приобретенное для них жилье, часть получает компенсации. Действие долгосрочной программы разбито на этапы. В мае 2019 года между Минстроем Якутии, дирекцией жилищного строительства и муниципалитетами-участниками программы заключено соглашение, по которому в Мирнинском районе в 2019 году в расселении участвуют поселки Айхал, Чернышевский и Светло, а также город Мирный. Официальная церемония отключения аналогового телевидения прошла в Центре управления полетами в Королеве. Церемонию провел генеральный директор российской телевизионной и радиовещательной сети Андрей Романченко. Напомню, что Россия накануне перешла на завершающий этап перехода на цифровое эфирное телевидение. Аналоговое вещание федеральных телеканалов отключат еще в 21 регионе страны. Участники Азиатско-Тихоокеанской конференции юных исследователей прибыли в Якутск из 9 стран мира. Это делегации из Китая, США, Индии, Индонезии, Малайзии, Непала, Словении, Таиланда, Сингапура и нашей страны. В рамках конференции пройдет выставка «Конкурс научно-исследовательских работ школьников по стандартам Intel International Science». Открытие Азиатско-Тихоокеанской конференции юных исследований состоится сегодня и продлится до 20 октября. Якутия впервые принимает у себя это международное мероприятие. Команда Якутии по плаванию завоевала 1 золотую, 8 серебряных и 8 бронзовых наград на чемпионате и первенстве Дальнего Востока среди юниоров и юношей. Соревнования проходили с 8 по 11 октября в Хабаровске. Всего участвовало около 300 спортсменов. Единственным обладателем золотой медали стал якутянин, мастер спорта России Антон Тищенко. По итогам этих соревнований старшие спортсмены разыграли путевки на чемпионат страны в Казани, а юниоры на первенство России в Саранске.
Чемпионат страны пройдет с 5 по 10 ноября этого года, а первенство среди юниоров и юношей стартует 26 ноября. У меня на этом пока все. Спасибо за внимание и до встречи в эфире. Спасибо большое нашим помощникам, нашим коллегам из новостной группы. А мы, наверное, сейчас узнаем что-то еще. Алина, готова ли вот ваша семья к зиме? Ну, наша семья особо не готовится, у нас 3 детей, и все девочки. Поэтому у нас с этим полегче. Старшие купили, и потихонечку из поколения в поколение передается зимняя одежда. Да, как часто делается у нас, да. А я вот сделал краткий опрос, готовы ли к зиме наше население. Давайте узнаем, готовы ли наши жители к предстоящей зиме, сколько будет стоить ориентировочная цена зимней одежды. Итак, стоимость шапок в среднем от 500 рублей и более, усредним до 1000 рублей. Меховая шапка от 10 тысяч рублей, среднюю цену сделаем 15 тысяч. Средняя цена за пуховик от 10 тысяч рублей и более. Давайте усредним цену на 20 тысячах. Ботинки в среднем от 5 тысяч и более, усредненная цена 8 тысяч рублей. Унты имеют среднюю цену 25 тысяч рублей. Детская одежда имеет цену на порядок ниже. Готовы ли вы к зиме? Готов. А что на вас будет надето? Ну, куртка, пуховик. А на голову? На голову то, что сейчас у меня. Капюшон еще. Пуховики, теплые штаны, обувь теплая. Да. Какая у вас обувь? Не скользящая. Я буду в куртке, и у меня будет костюм. Как называется-то? Синтепоновый? С утеплением, да, получается? Да-да-да. Ага. А на ноги? Унты. И на голову? На голове что у вас будет? Капюшон. Теплые штаны, во-первых, пуховик хороший и обувь. Ну, унты, наверное. А на голову? А на голову, ну, обычную шапку. Теплая куртка, теплая шапка, шарфик, А на обувь? ботинки. Унты. Почти готов. Ага. Что на вас будет надето в минус 50, минус 40? Валик одевать. Валенки? И что еще? Купайку. Валенки. Купайки теплые. Шапки. А на голову? Голову вот. Что вы выбираете лучше для... Норковая у меня вышла. Шапка хорошая. Куртка, теплые штаны, носки, шапка, шарфик. Так здорово, что и дети тоже участвуют в таких опросах, да, и даже знают, как правильно нужно утепляться зимой в Якутске. Итак, с 14 по 18 октября в Якутске состоится 5-й международный фестиваль поэзии «Благодать большого снега». Это крупнейшее литературное событие в Якутии. Ожидается участие представителей Казахстана, Азербайджана, Тывы, Татарстана и Москвы. И все делегации, они поедут в Горный Улус, в родное село Семена и Сафрона Данилова, наших народных писателей, в село Мытах, где ожидается открытие нового клуба. И наши коллеги из Горного Улуса подготовили сюжет. Давайте посмотрим. Село Дикимде, центр муниципального образования Мытахский наслег Горного Улуса, расположен в 210 километрах от города Якутска и в 30 километрах от районного центра на Лено-Вилюйском междуречье. Мытахский наслег является старейшим наслегом Улуса с большими историческими событиями. Местность Бор Мытахского наслега известна как эпицентр событий гражданской войны в Якутии. В 30-е годы здесь развернуло свою революционную деятельность движение конфедералистов под руководством Павла Ксенофонтова. В республиканском Борском детском доме воспитывались сотни детей, оставшиеся без родителей в послевоенное время. Мытахский наслег является родиной народных писателей Якутии Семена и Сафрона Даниловых, народного художника СССР Афанасия Осипова, академика Василия Филиппова, народной артистки Марии Варламовой, рекордсмена сельского хозяйства Татьяны Чемизовой и многих других доблестных земляков. В настоящее время Мытахский наслег является центром культурной жизни Горного Улуса. Инфраструктура
села обретает современный вид. Сельский дом культуры имени Ильи Варламова, литературный музей братьев Даниловых и картинная галерея Афанасия Осипова, детский сад «Колокольчик», общеобразовательная школа имени Сафрона Петровича Данилова, модельная сельская библиотека. Истоки творческого роста художника-модельера Августины Филипповой начаты на этой благодатной земле. В увековечивании бессмертного наследия и сохранении памяти выдающихся земляков неоценимый вклад внесли патриоты, энтузиасты, директора совхоза «Горный» Петр Бурнашов и Афанасий Захаров, основатель и первый директор музея Елизавета Максимова, краеведы Алексей Савин, Владимир Парфенов, главы поселения разных лет. Со временем старые, ветхие помещения пришли в негодность, и по инициативе самоотверженного пропагандиста культурного наследия Елизаветы Степановны Максимовой в течение многих лет строительство Центра духовности в Мутахском наследии стало мечтой и чаянием жителей наслега. В рамках юбилейных мероприятий к столетию Семена Петровича Данилова в городе Москва в 2017 году организованы деловые встречи с депутатом Государственной Думы Галиной Данчиковой и президентом Академии художеств Российской Федерации Сурабом Церетели, усилиями которых объект «Сельский дом культуры» в селе Дикимдя был включен в федеральную программу «Культура». Сегодня реализован этот глобальный проект в сфере культуры. На месте старого клуба возведено современное здание Храма культуры и искусства. Большая совместная плодотворная деятельность правительства Республики Саха-Якутия, Министерства культуры и духовного развития, руководства Улуса, наслега снискали благодарность жителей и общественности горного Улуса. Сейчас мы обсудим такую актуальную тему о том, как детей можно научить пользоваться карманными деньгами. И по этому поводу мы позвали гостя Любовь Амосову, специалиста кредитно-потребительского кооператива Центра финансового содействия «Аргыс Кредит». Доброе утро. Доброе утро. Как у вас дела? У меня отлично, да. Угу. Давайте перейдем сразу к нашим вопросам. Вот как появилась идея обучать детей такой финансовой грамотности? Да. Вот у нас в кооперативе, в общем, помимо основной нашей работы, существует несколько социальных проектов. Да? Одним из них является школа успешных людей. Это вот курсы семинаров, да, которые мы проводим каждую неделю. Также у нас есть клуб «Бриллиантовый возраст», предназначенный для пожилых, для людей пожилого возраста. И вот мы подумали и решили то, что заниматься, вообще повышать финансовую грамотность для школьников, это тоже очень важно. Актуально, да. И поэтому нас пригласили для начала в две городские наши школы. Это СОШ номер 20 и номер 14. Да? На прошлой неделе буквально мы сходили, провели для них классные часы, занятия, да, на тему «С деньгами на ты». Это были учащиеся старшего звена, 8 и 10 классы. Они с большим интересом слушали. Мы подготовили для них специальную презентацию и вообще говорили о том, как правильно пользоваться карманными деньгами. Ну вот, например, как составляется сумма карманных денег для ребенка? Это, конечно, сугубо для каждой семьи индивидуальные расчеты, потому что родители должны считать каждый месяц расходы и доходы семьи, и, исходя из этого, учитывать, сколько денег давать своему ребенку. Да? Если родители не совсем знают, сколько можно давать, это можно узнать у сверстников, у одноклассников, потому что, чтобы их ребенок не казался среди них с меньшими деньгами, либо с очень таким большим количеством денег, чтобы это было наравне. Что-то усредненное. Да, усредненное. И вот когда мы проводили, на прошлой неделе занятия, мы задавали учащимся вопросы. Вот сколько в месяц вы расходуете карманных денег? Некоторые четко знали, сколько они расходуют, это очень хорошо, а некоторые, к сожалению, не знали. Они говорили: вот у меня заканчиваются деньги, так мне и дают родители, и поэтому я не знаю, сколько я трачу, говорили. Это очень плохо, потому что родители, в первую очередь, родители должны давать деньги своим детям строго один раз в месяц. Мы так считаем, мы так советуем. И вообще финансовые эксперты, специалисты тоже так советуют, чтобы ребенок, он сам тоже учился планировать свои расходы, чтобы он не полагался слишком на родителей. И это при поступлении в вуз, в студенчестве, это очень сильно повлияет на это. Допустим, тогда получается,
Ребенку стоит давать наличными, либо какую-то карту свою личную сделать? Вот ровно я удивилась, да, вот на прошлой неделе все почти дети пользуются, оказывается, банковской картой. У них свои счета, поэтому, ну, как бы сейчас это нормально. Да, они, конечно, могут давать, ну, отправлять электронно, да, они могут пользоваться карточками. Сейчас, тем более, есть, например, ну, делают так, у семьи там один счет, и родители видят, на что тратит ребенок, да, на что он, чем он оплачивает и так далее. Можете рассказать нашим телезрителям, допустим, вот среднюю цену, да, такой, не знаю, как можно сказать, прожиточный минимум для ребенка, какая сумма будет? Ну вот как раз-таки сами учащиеся на прошлой неделе мне сказали, то, что в среднем 5-6 тысяч. И у кого-то больше, у кого-то меньше, это нормально. И как бы, ну, в среднем такие суммы, ну, не больше, да. Ну, конечно, от уровня там школы, наверное, от уровня семьи это может меняться, конечно же. Но если ребенок живет вместе с семьей, с родителями, если его подвозят утром в школу, вечером забирают, ужинает дома и так далее, ну, как бы это, мы считаем, нормальная сумма. Оказывается, это так, да, действительно, 5-6 тысяч, в принципе, это достаточно для ребенка, да? Конечно. И еще хотелось бы узнать, какие методики конкретно, да, как нужно подойти родителям к ребенку с этим разговором. Ну вот первое правило, да, мы сказали, вот именно строго 1 раз в месяц давать, ну, стараться давать. И во-вторых, это вот независимо от его поведения, то есть независимо от его оценок в школе, от там, ну, его поведения, да, давать деньги, потому что, ну, как бы это тоже не совсем правильно, говорят эксперты. Также, конечно, первее всего родитель сам должен быть для него примером. То есть он сам должен быть очень финансово грамотным, он сам должен уметь считать свои расходы и доходы, ребенок это должен видеть и как бы следовать его примеру. Действительно, да, для того, чтобы обучать своего ребенка грамотности, действительно, сперва надо научиться и начать с себя. Конечно. Хорошо. Ну так, получается, 5-6 тысяч для ребенка в принципе хватает, да? Да. Это была очень полезная информация для наших семей, для детей. Да, я думаю, что, скорее всего, все воспользуются вашими идеями. Так. Еще раз приходите к нам, это было очень интересно послушать. Спасибо. Спасибо большое. Сейчас мы переходим к вакансиям. Я думаю, что среди наших телезрителей есть также те, которые ищут какую-нибудь работу. И мы работаем вместе с биржей труда. Давайте послушаем. Спасибо. На работу требуется горничная без предъявления требований к образованию. Знание якутского языка требуется. Зарплата 24 816 рублей. Также требуется механик по ремонту транспорта, механик по ремонту спецавтотехники. Без предъявления к образованию, стаж работы не менее 3 лет, без вредных привычек. Зарплата 50 000 рублей. На работу требуется промоутер, без предъявления к образованию и стажа работы, без вредных привычек. Заработная плата 10 500 рублей. Доброе утро еще раз, и мы продолжаем наш новый день. А у нас в студии гость. Доброе утро. Доброе утро. И в гостях у нас Сергей Гридин, ведущий эксперт Всемирного банка в области инициативного бюджетирования. Мы сегодня должны поговорить о тенденции развития инициативного бюджетирования, вот о тенденции в России вообще. Расскажите нашим телезрителям? Конечно. С этой целью и прибыл именно в Якутск. В общем-то, я прибыл не первый раз уже, это наш приезд неоднократный, так как связан с тем, что мы в республике реализуем большую программу поддержки местных инициатив, и во многих районах, во многих улусах ее очень хорошо знают, так как участвуют все наслега республики. Эта программа направлена на развитие и вовлечение населения в процесс развития собственных муниципальных образований, населенных пунктов. Все то, что делается за счет средств бюджета, муниципального бюджета. И при этом все это выполняется
участием и помощью регионального бюджета республики. Это действительно общая такая тенденция, не только и даже российская, скорее всего, мировой тренд. И надо сказать, что и сама Российская Федерация, и Республика Якутия на этом фоне выглядит очень здорово. И в прошлом году стали победителями международного конкурса по вовлечению населения в такие процессы. И можно сказать, что является даже действующим лидером в этом отношении. То есть Якутия относительно всех регионов России лидирует по инициативному бюджетированию, да? Ну, по крайней мере, я вот так приехал сюда, сразу посетив при этом, не заезжая домой, несколько регионов. Орловская область, Калининград, ряд других. И везде показывал фотографии собраний Якутии. Скажем, с Черопчинского района, с Бегино-Кангаласского района, село Майя. И у всех вызывал просто удивление, даже восторг, те многочисленные собрания, которые проходят в республике. Давайте вот немножечко вернемся назад, да? Мы узнали о том, что Якутия в лидерах, но пока не поняли, а для населения это что означает? Ну, как население в этом участвует? Какие вообще, ну, может быть, способы участия, да, или как правильно сказать? Ну, вот самым непосредственным образом, потому что, ну, для населения, да, в первую очередь, это улучшение качества муниципальных услуг, которые ему оказывается государством. Это и вода, и дороги, и дома культуры, и средства освещения, и водоснабжение, что особенно часто по республике проекты которого рода бывают. А участвуют они сами, определяют то, что делают на территории своих населенных пунктов. Прямо таки непосредственно на собраниях, путем прямого голосования, но и кроме того участвуют своим собственным трудом и зачастую даже финансовым вкладом в решение тех или иных вопросов, когда проблема особенно такая животрепещущая. Это, ну, вот, мне кажется, что сейчас действительно в республике это, ну, у нас же сейчас год консолидации в этом году, да? И мне кажется, этот год консолидации, он как-то жителей республики еще больше воодушевил на такое вот участливое отношение в жизни региона. И вот я думаю, что ваша статистика, она тоже это и подтверждает, и подчеркивает. У меня вот вопрос еще по поводу Министерства образования и Министерства по делам молодежи. Мы знаем, что у вас с ними намечены какие-то встречи, и о чем вы будете с ними общаться? Ну, дело в том, что кроме традиционных программ, связанных с вовлечением населения, которые уже реализуются в Якутии, реализуются в других местах, одновременно в России начинают развиваться другие программы, тоже связанные вовлечением отдельных групп, в том числе молодежи и школьников. Вот такая программа у коллег ваших, у соседей по Дальневосточному федеральному округу запущена по школьному бюджетированию, когда школьники участвуют в развитии таких и своих учебных заведений, и своих населенных пунктов. И, в общем-то, насколько я знаю, руководителям региона понравились эти программы. Они хотят рассмотреть более подробно, как эти процессы осуществляются в других регионах России, посмотреть о возможности применения, в том числе и в Якутии. У нас сегодня тема бюджетирования, тема карманных денег прямо напрямую так с молодежью пересекается. Мне кажется, экономика, она становится уже такая еще на ряд ниже, да, то есть если сначала у нас больше вот в таких процессах, ну, республиканского уровня принимали участие все-таки взрослое поколение, да, может быть, ходили там, не знаю, на какие-нибудь собрания, где там утверждали, может, я даже не знаю, если честно, ну не бюджет, конечно, но что-то такого рода, да. Потом стояло среднее поколение, а теперь уже школьники принимают прямое участие в формировании, в том числе и собственного бюджета, а также бюджета и вида деятельности школы, да? Да, совершенно верно. Но ведь школьники тоже те люди, которые завтра будут взрослыми людьми, будут решать развитие не только своих населенных пунктов, но развитие всей страны. Тем более, что мы так или иначе отмечаем, что в Якутии достаточно высокий уровень закрепляемости населения к своим населенным пунктам, потому как люди живут, и они очень сильно озабочены тем, как будет жить и как будет выглядеть в дальнейшем их населенный пункт. И это естественно, что мы постараемся их привлечь именно к этим процессам от самого начала. Но кроме того, независимо как их сложится жизненный путь, это им сильно очень поможет в общих вопросах, связанных с ощущением себя и гражданином страны, и гражданином той территории, на которой они проживают. Это было очень полезно, я думаю, нам узнать, да, то, что действительно такие инициативы есть, и что самое главное, я думаю, для наших телезрителей узнать о том, что Якутия в очередной раз является лидером, лидером в хорошем смысле этого слова. Может быть, у вас есть какие-то пожелания для нашего населения? Призыв, может быть? Ну,
желать всему населению Якутии 3 миллиона квадратных километров с моей стороны, это было бы таким, знаете, бахвальством, наверное. Но я действительно очень рад и горд, что я часто бываю в Якутии. Я горжусь тем, что я рассказываю о Якутии, находясь в других регионах и в других странах зачастую. Я бы хотел только пожелать и людям, которые здесь живут, руководителям работы, успехов во всех тех делах, которые, начинаниях, которые они осуществляют. А я еще раз напоминаю нашим телезрителям, что у нас в гостях был Сергей Гридин, ведущий эксперт Всемирного банка в области инициативного бюджетирования. Спасибо вам большое, Сергей, что вы к нам пришли. Желаем вам хорошего дня. А наших телезрителей мы уводим на рекламный блок. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более 1000 моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Фабрика Сардана открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика Сардана вместе с вами 50 лет. Ие бар бу сирге. Андайды, айнала. Ананның кенеха. Барабыт мақтала. Бу сирге тереппит. Бу күні көрдөрпит. Кенеха ие бит. Күн тәңе кехебит. Алтынне 19 күнігер. Опера онна балет театрга. Ие мечәрі концерты программаға еңірі бұд. Күнді иелер бит. Күнді тапталлах әбәлер бит. Чәген болун. Жаулах болун. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459-359. Магазин кожи и меха из снова закрывается. Фабричные цены на все. Спешите купить шубу или дубленку с максимальной выгодой. На Крупская, 13. Еще раз доброе утро, дорогие телезрители. Вновь вы с нами в программе «Новый день». Мне кажется, сейчас уже время такое, что люди сели завтракать, и мы должны, наверное, пожелать всем приятного аппетита. Да. А у нас сейчас наша постоянная и полезная рубрика «Мои документы». И сегодня в сюжете Екатерины Винокуровой мы узнаем о том, более подробно разберемся в вопросе о месте регистрации, по-простому, по прописке. Как известно, человек должен прописаться в течение 7 дней с момента смены места жительства. В противном случае его ожидает административное наказание, штраф в размере до 3000 рублей. К тому же прописка – это неотъемлемая часть получения многих государственных и муниципальных услуг. К примеру, чтобы записать ребенка на будущий год в 1 класс, для него необходима регистрация по месту жительства. К тому же прописаться сейчас быстрее всего можно через портал госуслуги. Для этого достаточно иметь подтвержденную учетную запись на портале, заполнить электронное заявление, указать необходимые документы, такие как паспорт гражданина Российской Федерации, свидетельство о рождении, если прописывается ребенок до 14 лет, и документ, подтверждающий право вселения либо прописки. Это может быть свидетельство о госрегистрации, выписка из Единого государственного реестра недвижимости, договор найма, судебное решение, либо любой документ, подтверждающий право вселения в жилплощадь. Далее необходимо дождаться приглашения в ведомство, подойти с оригиналом документов в назначенное время и получить заветный штамп в паспорт. Если прописка производится на жилплощадь другого лица, в заявлении необходимо указать данные владельца квартиры и подойти по записи в ведомство вместе с собственником. У прописки детей имеются свои особенности. Дети до 14 лет прописываются по месту жительства своих родителей. Если родители прописаны по разным адресам, то и ребенка можно прописать по одному из них. При этом присутствие ребенка при получении результата не требуется, так же, как и согласие собственника квартиры, в котором будет прописываться ребенок. Если же ребенок старше 14 лет, то заявление он может подать самостоятельно, но с согласия, опять-таки, законного представителя. При этом, опять-таки, согласие собственника квартиры будет необходимо. Для того, чтобы прописать ребенка, родитель, опять-таки, может написать заявление электронно через портал госуслуги с приложением всех необходимых документов. Особенности подачи услуги регистрации по месту жительства вы можете узнать, отсканировав QR-код, который видите на своих экранах. Оформляйте услуги электронно.
Спасибо большое, МФЦ. Вы заботитесь о нас. У нас теперь просто намного меньше головных болей по поводу того, где нам заказать нужные документы. Да? Ну и мы тоже не отстаем от цифровизации. И вы можете смотреть нас. Если пропустили эфир или вы пропустили какую-то важную для вас новость, да, не записали, смотрите нас на YouTube-канале «Утро НВК». Итак, получается, первой школе искусств нашей республики исполнилось 75 лет. Я поздравляю всех выпускников и преподавателей этой замечательной школы. Давайте посмотрим об этом сюжет. Широкие светлые коридоры, целые концертные залы, много света и простора. Такой подарок от республики получили в свой юбилейный 75-й год работники, учащиеся первой в истории Якутии детской школы искусств. В совершенно новом здании, в прекрасном районе, на 203-м микрорайоне. Наша школа – это историческая школа. Мы жили раньше в деревянном, одноэтажном здании. Там же был интернат. Раньше это была республиканская школа. Потом нас переименовали на школу искусств номер 2. Вот. Но условия, конечно, те и сегодняшние никак сравнивать нельзя. Сегодня в ДШИ номер 2 занимаются более 300 детей по 7 разным направлениям. Хоровое отделение – одно из ведущих отделений под руководством заслуженного работника культуры Владимира Индигирского. Очень непросто работать в хоровое отделение. Почему? Потому что сегодня современные дети любят другие виды искусства, как синтезатор, как фортепиано, как гитара. Привлечь хоровым искусством – это дело очень сложное. Так что я очень рад тому, что поколение сегодня повернулось в сторону музыки, хорового искусства. И плюс проект Михаила Ефимовича Николаева «Музыка для всех» как раз нам помогает тоже это дело пропагандировать. Мне нравится в этом классе заниматься, ведь я с детства очень сильно люблю петь и очень сильно хочу стать певицей. Я люблю все, что мы здесь учим, петь все, мне нравится все. Например, какие песни вы учите? Например, «Аве Мария», «Тебе поем» и гимн ДШИ номер 2. Сегодня детская школа искусств по праву считается кузницей музыкальных кадров республики. Ее выпускники разных лет стали известными профессиональными музыкантами, композиторами, солистами. Молодые специалисты регулярно пополняют кадровый состав школы. В этой школе я уже преподаю 3-й год. У меня было более 15 учеников за эти годы, и я их очень люблю. У меня был один выпускник, который перевелся ко мне из Бердигестяхской школы, Ковров Никита его звали. А сейчас у меня в основном малыши. Это детки с 1 по 5 классы. Главная гордость педагогов – это, конечно, заслуги их учеников, конкурсная география которых растет с каждым годом. Лето 2019 тоже стало богато на музыкальные победы. Наш хор ездил в Китайскую Народную Республику, город Харбин, на международный конкурс. Там они удостоились чести быть лауреатами 2-й степени. Наши прекрасные пианистки, сестры Гоголева и Саскалана нынче летом ездили в Австрию, в город Вольфганга Амадея Моцарта, в Зальцбург. Тоже удостоились чести быть лауреатами 1-й степени. Наши хореографы, у них биография путешествий, конкурсов очень большая. Это, пожалуй, все страны Европы и Юго-Восточной Азии. Мне очень нравится играть на нем. Звук такой, мне очень нравится. Что ты любишь исполнять? Я люблю исполнять сонаты. Сегодня работники школы искусств в будущее смотрят с уверенностью и большими планами. Совсем скоро в этих стенах, возможно, появятся художники, исполнители электронной музыки и другие современные виды искусства. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Новый день, Якутск. Всегда очень приятно смотреть на детей, которые занимаются творчеством. Я думаю, что и люди, и педагоги, которые с ними занимаются, тоже каждый день получают от этого огромное удовольствие. А у нас в гостях
прекрасные девушки, также которые работают с детьми. И сегодня мы поговорим о социально-психологическом воспитании и тестировании детей. Да? В гостях у нас сегодня Татьяна Алешина, руководитель отдела профилактики аддиктивного поведения Республиканского центра психолога-медика социального сопровождения при Министерстве образования и науки Якутии. И Анна Тимофеева, педагог-психолог, а также психолога-медика социального сопровождения центра. Да? Давайте мы начнем, наверное, Татьяна, с вами и узнаем, что же такое тестирование для обучающихся, что это означает, как оно проводится, сроки, может быть, с кем? Начнем с того, что наше Министерство образования и науки достаточно планомерно и системно проводит профилактическую работу с обучающимися. И операторами данной работы являются специалисты нашего центра, Центра психолого-медико-социального сопровождения. Вот, пользуясь случаем, хочу сказать, что нам 25 лет исполняется буквально на днях. И что же такое тестирование? Это прежде всего диагностика. Диагностика, которую заполняет сам ребенок и оценивает окружение свое и свои возможности. И возникает вопрос, для чего же мы делаем массовое тестирование? Да? Ну, прежде всего, массовое тестирование проводится для именно изучения и планомерного создания воспитательной работы как с родителями, так и с детьми, чтобы избежать этих первых проб наркотических средств и других психотропных веществ. То есть основная цель – это предупредить? Основная цель, конечно, предупредить. С какого возраста вообще с какого возраста дети участвуют в такого рода тестировании? Тестирование проводится ежегодно, начиная с 13-летнего возраста. То есть обучающиеся 7 класса уже каждый год могут проходить данный вид испытания. А родители, они как-то могут в этом участвовать, способствовать? Или это вот на базе, школьных учреждений? Ну, очень хочется сказать родителям, чтобы они не боялись, что их ребенок проходит такое тестирование, и давали свое согласие, потому что дети с 13 лет, они еще сами не могут написать согласие, пишут согласие их родители, законные представители. А с 15-летнего возраста дети сами пишут согласие и проходят данный вид тестирования. А чтобы стать участником такого тестирования, для родителей должны какую-то инициативу проявить? Или это школа предлагает, а родители, форма участия? Сейчас родительская общественность очень активная, и родитель может быть общественным наблюдателем в том классе, где проходит данный вид тестирования. Это можно обратиться в школу, к заместителю директора по воспитательной работе, и тогда их включат в акт. А само по себе, то есть если без родительской инициативы, то школа не предлагает такого тестирования? Ну, тут каждая школа вправе сама выходить на родителей, и если есть действительно активность среди родительской общественности, то да, конечно, это совместная работа и школы, и родителей. Наверное, воспитание детей – это действительно всегда совместная работа, да, и родителей, и школы. А у меня вопрос к Анне, и мне кажется, это такой вытекающий вопрос. Сейчас проходит месячник психологического здоровья для обучающихся. Как раз сегодня с 15 числа начинается месячник психологического здоровья для обучающихся, проводится ежегодно весной и осенью. С 2008 года во всех школах нашей республики, а с 2017 года проводится в дошкольных и профессиональных образовательных учреждениях. И данное профилактическое мероприятие охватывает все целевые группы – родителей, детей, педагогов. Да? И основной целью данного мероприятия, месячника психологического здоровья, является совершенствование системы профилактики девиантного и делинквентного поведения, то есть отклоняющегося и противоправного поведения среди обучающихся. Пользуясь случаем, хочу поздравить наших коллег, педагогов, психологов, социальных педагогов, с открытием нашего месячника психологического здоровья. И хочется сказать, что во время месячника проводится огромная работа по психологизации участников образовательного процесса, проводятся совместные различные мероприятия с учащимися, с родителями, с педагогами, различные альтернативные мероприятия. Общая цель – это настрой на позитив. Да? Проводятся различные акции, квест-игры, которые сейчас очень активно используются, да? Очень модно, флеш-мобы. И хотела бы сказать, что
в обществе есть мнение, что тем более у детей и у подростков, да, что человек, который обращается к психологу, он, ну, грубо говоря, псих. Да, на простом языке. Обычно у детей и подростков такое понятие есть. Вот заходишь в класс, да, провести какое-то тестирование, диагностику или тренинг, и учительница, классный руководитель тебя представляют, вот наш психолог, да, сейчас будет с вами работать. А, мы не психи, вот такое вот бывает мнение, да. Отношения. Да, отношения, да. Но в последнее время и родители, и дети начали понимать, что если есть какие-то трудности во взаимоотношениях, лучше обратиться к специалисту. И сами родители вот записываются на консультации и даже приводят детей. Я думаю, вот проведение таких мероприятий, вот как месячных психологического здоровья, повышает престиж педагога-психолога и социального педагога, престиж профессии, да? И ведь чувство, настроение ребенка не оценивается, не вручается вот грамотами, дипломами, да? И вот как раз, когда ребенок приходит к тебе в кабинет, это и является показателем. Спасибо вам большое за такую большую работу, которую вы делаете для наших детей и для наших родителей. Мы благодарим вас еще раз и желаем вам сегодня хорошего дня и хорошего месячника. А мы уходим на рекламу. Отпразднуйте новоселье уже в этом году. Застройщик АО ДСК сдает дом в 203-м квартале уже в конце 2019-го. 33 13 28. Алтыны сүрбәһис күнегәр театр сакал бәди бәтталана Валерий Ноев төрәбитә. Агын сылыгаран лаухлахан концерт спектакль булар. Валерий Ноев релдерен басың толырачылары оннан көһүттер рыгыттар белектер киттектера. Бу долгутулага тылган кехетен Валерий Ноев чугоздагыра Аркадий Алексеев слайныдыга. Сагылыныта 16-19 частан. Впервые в Якутске огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды «Торнадо». Скидки и рассрочка до 2 лет. «Торнадо». ТЦ ГАИ, 2-й этаж. Еще раз доброе утро, и мы хотели бы напомнить вам о том, какая погода сегодня нас ждет в городе и во всей республике. Да, давайте узнаем. По данным гидрометеорологии и мониторинга окружающей среды, в центральных улусах -5, -10 утром, днем -1, -2. В заречных -7, -14, днем -1, -7. В южных улусах -5, -6, днем -1, -3. В Вилюйских -1, -3, днем +2, -2. В Нижнеленских -6, днем -3. В западных -1, -3, днем +2. В Колымо-Индигирских -2, -7, днем -1, -9. В Янских -8, -18, днем -5, -10. В северо-западе -1, -12, днем -1, -7. Погода в Якутске в 6 часов утра -7 часов. Давление 749 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный 6-11 метров в секунду. Температура воздуха днем -1, -3. Погода у нас, я считаю, очень хорошая, как и наша следующая гостья. Доброе утро. Доброе утро. В гостях у нас Галина Кутугутова, сотрудник Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. Знаю, что в народе вас называют еще по старинке Пушкинка. Пушкинка, да. Теперь мы называемся Национальная библиотека и идем в ногу со временем, переходим на цифровизацию. И знаем, что произошло что-то, ну, для меня, честно, невероятное. В Республиканской библиотеке открылся коворкинг-центр. Да, у нас открылся коворкинг-зал. Но не секрет вообще, что в библиотеку часто приходят фрилансеры, люди творческой профессии, репетиторы даже. Они приходят, работают у нас в стенах библиотеки. И мы решили собрать их всех под одним крылом, как бы, да. К нам часто обращаются организации для проведения каких-то благотворительных мероприятий, цикла лекций на постоянной основе. И мы подумали, что в читальных залах им было бы не очень удобно, потому что там все-таки нужна... Потому что тихо должно быть в библиотеке. Тихо должно быть в библиотеке. И мы решили выделить им отдельный зал. И мы сейчас
готовы рассмотреть любые заявки от общественных организаций, от молодежных каких-то движений, чтобы они стали нашими постоянными резидентами, чтобы они работали, занимались, проводили какие-то свои мероприятия у нас в библиотеке в отдельном коворкинг-зале. И уже даже пришел, у нас уже появился первый резидент, это благотворительный фонд «Харысхал». Они уже провели первое свое мероприятие, это двухдневный семинар-тренинг. Здорово. Ну, Харысхал всегда впереди планеты всей, они всегда следят за прогрессом в нашем регионе, да? У меня такой вопрос. На каких условиях, кто вообще может стать резидентом? И какие условия? Может быть, это платно, может быть, это бесплатно? Нет, это совершенно бесплатная услуга в часы работы библиотеки. Просто мы будем рассматривать в первую очередь те заявки, которые поступают от волонтеров, от общественных движений, некоммерческих структур, да, которые иногда не знают, где собраться, устраивать свои мероприятия, устраивать собрания те же, да, или творческие люди, которые, в принципе, у них нет мастерских, но они могут прийти к нам, пообщаться, поработать. Поэтому мы в любом случае будем рассматривать только такие заявки. Здорово. Вот у меня такой вопрос. Вы открыли коворкинг-центр. Но я знаю, что это не все. То есть вы прям развиваетесь. И знаю, что какие-то мероприятия вы хотели нам рассказать, пригласить наших телезрителей, да, в начале ноября. Да, мы помимо библиотечных мероприятий, таких как презентации книг, которые у нас проходят постоянно, книжные выставки, мы также участвуем в больших всероссийских акциях. И 1 ноября мы приглашаем всех участвовать в этнографическом диктанте, который, куратором этого мероприятия в республике является Министерство внешних связей. Мы являемся площадкой этого диктанта, так что приходите, участвуйте. Ну и, конечно же, 3 ноября во всех учреждениях культуры республики пройдет Ночь искусств. И наша библиотека, конечно же, присоединится к этой ночи. И у нас такая тема будет «Кругосветное путешествие». Здорово. Поэтому, мне кажется, посетителям будет интересно прийти, окунуться в такое путешествие вокруг света и насладиться этим вечером с нами, с нашими партнерами. Вот мы всех приглашаем. Здорово. Наши телезрители, я думаю, обязательно это учтут, обязательно придут. У меня сразу вопрос, как у мамочки. С детьми можно приходить на это мероприятие? Да, с детьми обязательно, потому что у нас возрастной ценз 0+, как бы, да, на мероприятие. Это будет проходить с 4 вечера до 9 вечера, поэтому... и это мероприятие, когда можно шуметь в библиотеке, да? Наконец-то. Да, с детьми обязательно. Здорово. И еще один вопрос у меня к вам. Это даже не вопрос, а я хочу вот убедиться. Слышала недавно от знакомых, которые работают вот в центре «Мои документы», они всегда в курсе всей цифровизации республиканской, да, что читательские билеты теперь пользователям айфона доступны в электронном виде как приложение. Это правда? Да, мы буквально вот месяц назад запустили мобильное приложение, сейчас мы над ним работаем. Это бесплатное мобильное приложение, оно пока доступно только для держателей айфонов. Но для сейчас, нас. Да, но сейчас мы работаем над платформой для андроида. Это не только просто читалка, да, это еще и оформление читательского билета, это доступ ко всей электронной библиотеке нашей библиотеки, да, а это более 10 тысяч оцифрованных документов. Это возможность сформировать свою полочку, туда добавить книжечки, которые интересны, и читать их в офлайн режиме. То есть перед полетом, перед поездкой загрузил себе на полочку книжки и читайте в свое удовольствие. Вот такое у нас интересное приложение, над которым мы все еще работаем и учитываем все какие-то пожелания пользователей. Вот. А чтобы с нами связаться, просто нужно подписаться на наш Инстаграм, _Саха, или следить за новостями на нашем сайте. Ну или по старинке ножками к вам прийти. Да, конечно, мы в центре города. Все равно атмосферу, да. Все равно вот, да, мобильное приложение хорошо, но мне кажется, оно не решает вот вопросы этой атмосферы библиотечной, конечно. Когда ты приходишь, погружаешься, да, общение какое-то все равно у тебя появляется, такое окружение. Есть. Это, конечно, вообще здорово, что вы вот и нашим, и вашим, условно, да, и тем, кто хочет у вас посидеть, побывать, и тем, кто не может. И сейчас люди очень такие вот, всегда спешат, да, действительно много ездят и так далее. Да? И есть теперь вот такое мобильное приложение. Я думаю, все наши телезрители с удовольствием будут следить за новостями Национальной библиотеки, присоединяться к миру чтения, к миру книг. Мы вас благодарим, Галина, за то, что вы к нам пришли. А у нас в гостях у Максима уже следующий гость. И передаю вам слово. Мне кажется, будет сейчас что-то очень интересное.
Да, у меня, кстати, очень интересный гость. И, Егор, скажи, пожалуйста, читаешь ли ты книги? Доброе утро. Ну, как сказать, бывает и читаю, да. А есть абонемент вот в библиотеке Пушкина? Нет, к сожалению. Вот у меня есть, я вот на днях, даже, можно сказать, месяц назад взял эти книги и до сих пор не вернул. Да? Такой вот казус. Дорогие телезрители, если вы задались вопросом, какой у меня гость, это Егор Слепцов, студент отделения организации работы с молодежью Института языков и культуры народов Северо-Восточного университета имени Максима Кировича Аммосова. Итак, Егор, я слышал, что ты участвовал в каком-то конкурсе, да, и даже занял какие-то места. Расскажите, пожалуйста. Да, это конкурс красоты, таланта и спорта. Конкурс называется «Мисс и мистер студенчества России 2019», где я принял участие в Республике Чувашия, город Чебоксары, с 5 по 12 октября. Там я занял такие главные номинации «Мистер спорта», а также вице-мистер спорта, вице-мистер студенчества России 2019. Так, получается, мистер спорт, да, получается. И какими видами спорта ты занимаешься? Я люблю заниматься национальными видами спорта, такие как масс-рестлинг и национальные прыжки. А с какого возраста ты начал заниматься? Это довольно давно уже, со школы даже. Расскажи, пожалуйста, об этом конкурсе. Что за формат? Откуда пришли? С кем ты боролся и занял такие почетные места? Ну, конкурс очень такой масштабный, большой. Отбор, по-моему, проходило 85 регионов. В финале, да, в финале участвовало 30 регионов, где была Республика Саха-Якутия. Я представлял республику, нашу родную. Вот, участников было в финале 42. По-моему, 22 мужчин и 20 девушек. С кем-нибудь подружился? Да, мы со всеми подружились, у нас были знакомства. Вот, специальное отдельное время было для... Да, я думаю, вы все очень интересные люди, разносторонние. Да, и мы, то есть в процессе уже сами так вот общались. Мы очень крепко подружились. Вроде бы он сам конкурс, но сильно ты не чувствуешь в процессе, когда ты готовишься, то, что это какая-то конкурс. То есть, как сказать, это был как лагерь, наверное, вот, это время. А вот скажи, может быть, какой-то отбор был здесь, в городе? Как у нас туда поехал? В марте этого года прошел конкурс «Мистер» и «Мисс профессиональное образование» Республики Саха-Якутия, где я представлял Якутский промышленный техникум. В то время я еще учился там. Вот. И я стал обладателем главной номинации «Мистер профессиональное образование» Республики Саха-Якутия. Хотел бы отдельно поблагодарить Якутский промышленный техникум за то, что они дали мне возможность участвовать во всероссийском конкурсе. То есть они помогли мне финансово. Вот. Да, это здорово, да. Да, там без этого, никак, просто. А вот расскажи мне, как ты готовился к этому конкурсу? К этому конкурсу я готовился очень долго, можно сказать, как морально, так и физически. То есть морально я себя настраивал, то, что я с дальнего края лечу туда, 8 тысяч километров примерно, и я не должен вернуться с пустыми руками. Я себя вот так вот мотивировал. И физически, конечно, я приводил себя в порядок в плане спорта. То есть я должен был занять какое-то место, рассчитывал на спорт. А вот на вице-мистера я понял, что в финале что я могу взять вице-мистера. Главные номинации. Ты уже чувствовал это? Да, я уже почувствовал это и постарался, поднажал, так сказать, и вот результат. А вот кроме спорта, чем ты еще увлекаешься? Кроме спорта я увлекаюсь активной жизнью. Я являюсь активистом ПОС и ЯКН. Это профсоюзная организация студентов. Вот. Там мы организуем разные мероприятия. Вот. Они разного характера бывают. Ну, общественник, получается, да? Да? А в плане культуры, допустим, может быть, ты играешь на каких-то инструментах? В плане культуры, поешь? да, я окончил